Мне пришло на ум слово «патипада». Вот оно ходит за мной по моем уме некоторое время. Очень красивое слово. Возможно, я его не так выговариваю, «патипада». Вот. И кажется, если проверить его значение в вики-словаре языка Пали, то оно значит «следовать по пути». Очень красивое слово, словосочетание «патипада» – «идти путем». А где-то год или 2 года назад мне пришла мысль, что мне не обязательно страдать. Жизнь хорошо прожита, ребята.